Он выгнал меня с ребенком из квартиры, которую оплатил мой отец. Моя месть была очень жестокой. Свекровь осталась в шоке. Но тогда, стоя на холодной лестничной клетке с сонным сыном на руках, я чувствовала лишь оглушающую пустоту. За дверью, которую мой муж Павел только что захлопнул перед моим носом, осталась вся моя жизнь. Щелчок ключа прозвучал как выстрел, обрывающий наивную веру в любовь и семью. Если вас когда-нибудь предавал тот, кого вы любили, эта история потрясет вас до глубины души. Нажмите на кнопку подписки прямо сейчас, потому что то, что я сделала дальше, я и сама от себя не ожидала. «Паша, открой! Что ты делаешь?» Мой голос сорвался на жалкий писк. В ответ — тишина. А ведь еще полгода назад я смотрела в его влюбленные глаза и не могла поверить своему счастью. Мой отец, продав старый родительский дом в деревне, отдал нам все до копейки. «Живите, дети», — сказал он, утирая слезу. «Главное, чтобы у вас свой угол был». Эти деньги, весь его капитал, стали фундаментом нашего будущего. Именно тогда вмешалась свекровь Тамара Павловна. С медовой улыбкой она обняла меня и сказала: «Алисочка, давай на Пашеньку квартиру оформим. Он мужчина, глава семьи. Так проще с документами, меньше беготни. Мы же одна семья, какая разница?» Я, ослепленная любовью, кивнула. Конечно, одна семья. Я верила ей, верила Павлу, который нежно сжимал мою руку. Я сделала свой выбор, подписав приговор собственному будущему. А сейчас я пыталась позвонить мужу, но он сбрасывал вызов. Тогда я набрала номер его матери. «Тамара Павловна, Паша выгнал нас с ребенком на улицу». На том конце провода раздался ледяной, совершенно чужой смех. «А чего ты хотела, милочка? Это квартира Паши. И решать, кому в ней жить, тоже ему. Ты в ней никто, приживалка. Земля ушла из-под ног. Это был не просто заговор. Это была тщательно спланированная ловушка, и я сама в нее шагнула. Первые часы прошли как в тумане. Я сидела на лавочке у подъезда, прижимая к себе крохотный, теплый комочек моего сына. Холодный ветер пробирал до костей, но я его почти не замечала, парализованная предательством. Каждая попытка достучаться до Павла заканчивалась неудачей. Телефон был отключен, дверь в мою бывшую жизнь оставалась наглухо закрытой. Мир сузился до этой ледяной скамейки и плачущего от холода ребенка. Отчаяние заставило меня позвонить единственной подруге в этом городе. Света, выслушав мой сбивчивый рассказ, ахнула и тут же примчалась за мной. Ее маленькая студия стала нашим временным убежищем. Но с каждым днем я чувствовала себя большим бременем. Мой сын плакал по ночам, Света была уставшей перед своей работой. А я ощущала себя никчемной неудачницей, разрушившей собственную жизнь одним росчерком пера. Я пыталась найти работу, но с грудным ребенком на руках это было невозможно. Я писала Павлу сообщения, полные мольбы и унижения, умоляя его одуматься, подумать о сыне. В ответ пришло одно короткое сообщение. «Сын не мой. Ищи его настоящего папашу». Эта ложь была настолько чудовищной, что у меня потемнело в глазах. Он не просто выгнал меня, он пытался растоптать мое достоинство, стереть меня из своей жизни как досадную ошибку. Спираль неудач закручивалась все туже. Деньги, которые дала подруга, заканчивались. Я смотрела на свое отражение в зеркале и видела измученную, испуганную женщину с потухшими глазами. Это была низшая точка моего падения. Однажды вечером, когда сын уснул, я вышла на балкон и посмотрела вниз. Мысль о том, что все это можно прекратить одним шагом, была страшной и соблазнительной. Я была на самом дне. Собрав последние силы, я набрала номер отца. Я не хотела его расстраивать, но другого выхода не было. Захлебываясь слезами, я рассказала ему все. Про квартиру, про свекровь, про то, как Павел вышвырнул меня с его внуком на улицу. Я ждала упреков, жалости, чего угодно. Но отец помолчал, а потом произнес фразу, которая изменила все. «Я так и думал, дочка. Поэтому мы все сделали правильно». Оказалось, мой мудрый деревенский отец, не доверяя красивым словам, пошел к нотариусу. Все деньги, которые он мне дал, были оформлены не как подарок,
а как официальный целевой займ на мое имя. В договоре было четко прописано: сумма передается мне на покупку конкретной квартиры по конкретному адресу, и этот долг подлежит возврату по первому требованию заемщика, то есть меня. Это был мой козырь. На мгновение мне показалось, что я победила. Я тут же написала Павлу, изложив всю правду о договоре займа и потребовав немедленно вернуть мне деньги. Я представляла его шокированное лицо, панику свекрови, но ответ, пришедший через час, снова сбросил меня в пропасть. Павел прислал смеющийся смайлик и сообщение: «Ну давай, попробуй забери. У тебя даже на адвоката денег нет. Будешь годами по судам бегать, а мы посмотрим, как ты с приплодом на улице проживешь». Он был прав. Я была юридически права, но практически бессильна. Правда была на моей стороне, но у меня не было средств, чтобы за нее бороться. Эта догадка была страшнее самого предательства. Они не просто обманули меня, они просчитали мою беспомощность на несколько шагов вперед. Я сидела на полу съемной комнаты, держала в руках копию договора, который был моим спасением и моим проклятием одновременно. На дне отчаяния приходит странная ясность. Я смотрела на подпись нотариуса на договоре и внезапно поняла: моя ошибка была не в том, что я доверилась, а в том, что я действовала из страха и эмоций. Месть, о которой я думала, была горячей и импульсивной. Но настоящая расплата должна быть холодной, как сталь судебного предписания. Моим главным оружием была не правда, а закон. Я нашла бесплатную юридическую консультацию для матерей-одиночек. Молодой, голодный, до громких дел юрист, увидев мой нотариально заверенный договор, потер руки. Мы подали иск не просто о возврате долга, а ходатайство о наложении ареста на квартиру в качестве обеспечительной меры. Это означало, что до решения суда Павел не мог ни продать, ни подарить, ни переписать свое гнездышко. Их ловушка захлопнулась. Повестка в суд и уведомление об аресте имущества произвели эффект разорвавшейся бомбы. Свекровь примчалась ко мне с криками и проклятиями, называя меня меркантильной тварью. Но я смотрела на нее спокойно, без ненависти. Ее ярость была криком загнанного в угол зверя. Павел звонил, пытался угрожать, потом умолял, предлагая договориться. Но я молчала. Все слова уже были сказаны. Суд был короткой формальностью. Документы говорили сами за себя. Их обязали в течение месяца вернуть мне всю сумму долга. Единственным способом сделать это была продажа квартиры. Их выверенная до мелочей афера рассыпалась в прах. Они остались с небольшой суммой после продажи и выплаты долга, вынужденные ютиться у родственников. И их жадность сожрала их самих. Я стояла в своей собственной, пусть и небольшой, квартире, купленной на возвращенные деньги. Сын спал в своей кроватке. Я достала из сумки ключи и медленно провела по ним пальцами. Он выгнал меня из квартиры, которую оплатил мой отец. А я просто забрала свое. И самый сладкий звук моей мести — это не крики свекрови, а тихий скрип моей собственной двери в моей собственной квартире. Если эта история вызвала у вас мурашки, ставьте лайк прямо сейчас. Подписывайтесь на этот канал, потому что завтра вы узнаете истории о выживании и триумфе, которые взорвут ваш мозг. Напишите в комментариях, что бы вы сделали на моем месте.